Пробег твоего ВАЗа перевалил за 100 тысяч километров, и тебя задолбал бесящий звук от скрипа уплотнителей. Кузов подустал, скажешь ты. Потерял свою жесткость. Отсюда двери на кочках и косоебит. Задумался о смене автомобиля. Фатальная ошибка. Не спеши делать поспешных выводов. Проблема здесь не в кузове, а в самих уплотнителях. Они высыхают со временем. Берешь вот такую вот силиконовую смазку и хорошенько натираешь ей резинки. Проблема уйдет, а кузов гнется даже на новом автомобиле. И именно это замечательное свойство блокирует появление усталостных трещин. Подписывайся и знай об автомобилях немножко больше.